Вот, сегодня мы будем развешивать шторы. Карнизы прикреплены. 31 декабря, сегодня 2 января 2017 года. Анюта занимается самым важным делом. Вот такие здесь светильнички у нас красивые висят. Процесс полным ходом. С Новым годом, хочется сказать в рифму. Процесс полным ходом с Новым годом. Вот, кстати, интересная деталь сейчас заметил. Розетка электрическая, телевизионная для телевизора и монтированный кабель-канал. То есть внизу ставится устройство, ресивер, либо игра, либо PlayStation, и между телевизором и этим устройством не будет никаких видимых кабелей. Все будет в кабель-канале, в стене заштробили, заштукатурили. Вот так получилось. Вот верхнее отверстие и внизу. Все, Антош, кладу сюда. Вот и на кухне шторки повесили уже. Карниз потолочный, как раз в нише для штор заранее изготовленный.